И вот такая схема соединения ключей тоже обеспечивает двустороннее управление. Ток одного направления протекает вот таким образом через транзистор левый и через диод нижнего транзистора. Ток такого направления, через транзистор и диод следующего транзистора. То есть вот этот ключ собранный на двух транзисторах с диодом, тоже обладает двусторонней проводимостью. То есть в качестве вот таких ключей, в качестве вот таких ключей, которые здесь изображены условно, можно применить один из вариантов схем соединения реальных транзисторов. И как работает данная схема? как работает данная система. Вот в таком исполнении, в таком исполнении, можно реализовать любую схему, которую мы с вами рассмотрели. Которую мы с вами рассмотрели. Инвестор напряжение. В чем заключается идея? Вот смотрите, у нас имеется трехфазная система напряжения питающая. Напряжение у участки, имеются участки, когда питающее напряжение имеет наиболее положительную величину и наиболее отрицательную величину. И вот смотрим рассмотрим работу схемы, когда ну, с момента времени, допустим, Т1 до момента времени P2. Когда у нас напряжение фазы А наиболее положительное, а наиболее отрицательное напряжение фазы В. Фазе B. на они меняются. В трехфазной сети, когда вот напряжение, допустим, здесь на этом участке 51 до 2 напряжение фазы А наиболее положительное, а напряжение фазы С наиболее отрицательное. То есть мы имеем вот на данном участке эту фазу плюс, а эту минус. Представим, что это источник постоянного напряжения. И если мы из всех ключей выберем ключи К3, К2, К6, К5, К9 и К8, то есть 6 ключей, то у нас получится УА У В. Минус. У нас получится вот такая схема на данный, на данный момент, где у нас здесь К3, К2, К6. Получается на этом участке 6 ключей, 6 ключей. И вот к этим точкам подключена нагрузка. ZA, ZB и ZC. И мы получили на этом участке, выбрав вот эти ключи, схему инвертора напряжения. Ну, обычную трехфазную схему инвертора, напряжения. Так? И на этом участке мы применяем ну, один из законов формирования кривой выходного напряжения. То есть из фазы А и из фазы В мы методом синусоидальной широтной и импульсной модуляции формируем участок выходного напряжения. Это сеть, где фаза А наиболее положительная, фаза В наиболее отрицательная. Это плюс-минус, как бы источник постоянного напряжения. И мы в этой шести уключения образовали схему векторного напряжения. И управляем этой схемой таким образом, что формируем кривую выходного напряжения, как в обычном инверторе, методом синусоидального решения. C, да? Можно так делать. Следующий момент времени. Момент времени Т2, Т3. У нас фаза А остается наиболее положительной, но фаза С в этот момент стала наиболее отрицательной. И мы из этих 9 ключей оставляем значит, вот эти К3, К6, К9 продолжает работать, но теперь вместо ключей К2, К5, К8 мы включаем ключи К1, К4, К7. И тоже у нас образуется схема инвертора напряжения, но только вот нижние ключи это уже будут под вот ключи, и мы продолжаем формировать кривую выходного напряжения. То есть каждый раз мы образуем схему инвертора напряжения, в зависимости от полярности и тающего напряжения. Момент времени Т4. Фаза В стала наиболее положительной, а фаза С продолжает быть отрицательной. Значит, у нас остаются работать ключи вот нижние, и мы вместо К3, К6, К9 э, выбираем для работы ключи К2, К5, и снова у нас образуется схема инвертора напряжения и на этом участке мы как бы из постоянного напряжения формируем, продолжаем формировать кривую выходного напряжения. Уловили этот момент? То есть мы выбираем нужные по полярности фазы которые наиболее положительные, наиболее отрицательные. И из девяти ключей образуем схему. Ну вот, раз мы хотим сейчас инвертор напряжения реализовать, вот схему между трехфазного инвертора напряжения получаем и формируем таким образом кривую выходного напряжения, используя синусоидальную на модуляцию. Как организовать формирование грибой выходного напряжения в таком преобразователе? Вероятно. Значит, в систему управления что войдет? Система выборки фаз. То есть мы должны каждый раз. Ну, а здесь получится... 6 участков на периоде кривой выходного напряжения, дальше они будут повторяться, 6 состояний, при которых мы будем составлять из 9 ключей вот 6 ключевую схему. То есть у нас будет блок выборки фаз, который будет разрешать прохождение импульсов на нужные ключи, на нужные ключи, подключенные к нужным фазам. Потом блок, формира... ну, блок модуляции. То есть у нас, как и в обычном инверторе напряжения, будет генератор модулирующего напряжения, генератор пилы, и компаратор и инверсных каскад, и мы на каждую фазу формируем импульсы управления, которые должны пройти на нужные ключи. И вот дальше пойдет блок распределения этих импульсов, которые при наличии импульсов блока выборки фаз и блока модуляции пройдут через этот блок распределения на нужные ключи. На И будет формироваться кривая выходного напряжения. Ну, на этом закончим рассмотрим и построение схем на следующей лекции значит еще раз давайте посмотрим достоинства матричного преобразования значит здесь между нагрузкой и сетью включены только ключи двусторонний проводились то есть поток мощности может идти как из нагрузки в сеть так и сети в нагрузке. То есть можно осуществлять работу данного преобразователя четырех квадрантов. Поскольку у нас здесь между сетью только ключи и нет фильтрового конденсатора, то вот мы этим самым добились вот исключения от этого фильтрового конденсатора, который дорогой и имеет большие габариты. Ну и еще достоинство. Значит, этот преобразователь может работать и при минусовых температурах. Ну а если применить карбид премиум или ключи, то и при температурах свыше ну, до 300 градусов. Плюс. Такое применение, э, такое, такие свойства такое, этого преобразования позволили их применять в авиации. Ну, был ну, лет 10 назад поставлен. Такой, Выдерживает и низкий, выдерживает и низкие, и высокие температуры. Да, низкие, и высокие. Но если мы карбид пенни поставим, то до 200 градусов может работать. Нет. То есть это можно ставить его за бортом. Значит, какие эм, преобразователи начали применяться на самолетостроении, на Боинге стоял. В промышленности, в силу того, что ну, все-таки сложная система управления, эм, сдерживала она применение, но в последнее время уже появились промышленные образцы матричных преобразований которые применяются и в промышленности. И в промышленности. Недостаток этого матричного преобразования. Коэффициент преобразования по напряжению в таком матричном преобразовании равен 0,86. 6. то есть отношение выход... первой гармоники выходного напряжения первой гармоники входного вот так то есть мы занижаем напряжение ну и вот все время я говорил что фильтровой конденсатор плохо а без него лучше оказалось что не очень лучше вот все броски в нагрузке, то есть резкое изменение тока нагрузки, передается в сеть. Если стоял у нас фильтровой конденсат, то он как-то демпфировал вот эти броски тока нагрузки, то здесь эти все броски тока передаются в сеть. Иногда это ну, плохо отражается на сети. И нужно это учитывать. Потом на следующей лекции более подробно рассмотрим. Да.